Торжественный день, день сошествия Духа Святого, рождение Церкви, единой Христовой семьи. Мы мысленно к тем временам возвращаемся снова, когда огневые языки на землю сошли. Мы вновь вспоминаем о том, как апостолам явно Дух Божий сошел и великую силу принес, исполнил свое обещание Учитель державный, вознесшийся в славе на небо, Спаситель Христос. С тех пор тем, кто верою в сердце его принимает, обильную мерой он Духа Святого дает. Дух правды, любви, он на истину нас наставляет, живит, утешает и к цели небесной ведет. Пусть в церкви у нас в день сошествия Духа Святого для действия силы Его будет полный простор, чтоб каждый увидел в нас образ Иисуса живого и принял Христа тот, кто медлит еще до сих пор. Аминь.